К другим темам. В Прохладном теперь есть своя художественная галерея. Помещение для экспозиции выделила местная администрация. На торжественной церемонии открытия местные художники представили свои работы. Первыми впечатлениями поделится Анна Сурхайханова. О месте, где свое творчество можно представить на суд общественный, художники Прохладного мечтали давно. Помог случай. На выставке в Нальчике прохладяне выставили свои работы. Удивили, тогда, вспоминает Юлия Пархоменко, не на шутку и количество участников, и тот уровень работ, который я видела, не мог, наверное, не заставить нас думать о том, чтобы в течение последующего года заниматься ремонтными работами, найти помещение. Это именно тот случай, когда слова не расходятся с делом, говорили собравшиеся открыть галерею. Художникам обещали в этом году и в назначенный срок перерезали красную ленту. Ну вот это свершилось, чему мы очень рады. И можно я скажу большое спасибо мэру нашего города Юлии Викторовне Пархоменко. Она сказала, помогу, сделаю. И вот 15 июня это свершилось. Стены украсили картины 19 местных живописцев. Реализм, абстракция, сюрреализм. Надежды на эту галерею возлагают большие. След в истории оставляют вложение культурные, уверен, председатель Союза художников кабардино балкарии Геннадий Тимерканов и уже позже назовет ее центром искусств прохладного. Центр, вокруг которого будет собираться не только поколение художников, которые, скажем, уже известны, но и дети. В... То есть рост культурно прохладного на лицо. 69 полотен, акрилы, масло, тушь и смешанная техника. или приобрести, что понравится, может каждый желающий. С частичной сменой экспозиции выставка продлится до конца лета. Анна Сурхайханова, Слан Хандохов, Вести, Кабардино-Балкария.